слон. Вот такой вот слон. Игрушечный. Тут у нас бегемотик. Не было слона. Тут бегемотик. Бегемот со вкусом вишни. Да. Следующее. Ну, открываем. Тут у нас вот такая лошадка. Вишня. Вот такая лошадь у нас игрушечная. Вот. Следующее. Открываем эту тарелку. У нас здесь лежит вот такой игрушечный котик. Вот он. Котик-лотик, да? Здесь у нас мармеладная кошка. Вот она. Такая вот мармеладная кошечка. Мармеладный кот. Вишня. И еще у нас тут лежит невидимый котик. Его зовут Маркиз. Он всегда много кушает. На этом все. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Я вам расскажу, в каких они упаковках эти мармелад, которые я ела. Вот. В таких вот упаковках. Там могут быть машины разные. Так. Самолет тут еще есть. Ну и животные тут есть. Тут всякие транспорты есть. Всем пока!